Приветствую всех на канале «Горизонт событий». Вчера район Камаманан в городе Кагаян-де-Оро на острове Минданao, на Филиппинах, оказался во власти разрушительного наводнения, вызванного проливными дождями. Непогода обрушилась на регион ночью, быстро превратив улицы Камаманана в бурные потоки. Вода ворвалась в дома, смывая мебель, технику и личные вещи. Уровень воды в некоторых районах достигал окон жилых домов, что заставило жителей поспешно эвакуироваться. Метеорологические службы региона сообщили, что осадки были вызваны локальной системой низкого давления, усилившей муссонные дожди. Кагаян-де-Оро, расположенный на берегу залива Макаджалар, известен своим субэкваториальным муссонным климатом, где сильные дожди – не редкость, особенно в сезон дождей с июня по ноябрь. Однако интенсивность осадков 10 июня оказалась необычно высокой. Это привело к стремительному подъему уровня воды в реке Кагаян и близлежащих водоемах. Наводнение в Камаманане стало одним из самых серьезных стихийных бедствий в Кагаян-де-Оро за последние годы. По предварительным данным, пострадали сотни домов, многие из которых получили значительные повреждения, десятки семей остались без крова. Дороги оказались заблокированы грязью и обломками, что затруднило доступ спасательных служб. Электроснабжение в некоторых частях Камаманана было прервано из-за повреждения линий электропередач. Местные школы и общественные учреждения временно закрыты, занятия переведены в онлайн-формат. Местные власти Кагаян-де-Оро объявили в регионе чрезвычайное положение и направили спасательные команды для оказания помощи пострадавшим. Для эвакуированных развернуты центры временного пребывания в школах и общественных зданиях на возвышенных участках города. Uy, Lord God! Uy, ibda sa ang kwan, be, ang red, ibda sa baliog! Ang plangka, be, ibda! Ano siya? Ilang tuwil man ang kabalay niya, ilang tuwil. Uy, ginoo ko, mga gawin. Ano na sakyanan, bay? Parawa guys, oh? Ano na sakyanan guys, oh? Kailan lagi ko? Yeah. 10 июня Джизакская и Хорезмская области Узбекистана столкнулись с мощным градом, вызванным резким изменением погодных условий. Стихия нанесла ущерб сельскохозяйственным угодьям, жилым домам и инфраструктуре. По сообщениям очевидцев, град начался во второй половине дня и продолжался от 15 до 30 минут в различных районах Джизакской и Хорезмской областей. Размер градин варьировался от 1 до 3-4 см. Град нанес серьезный ущерб сельскому хозяйству, которое играет ключевую роль в экономике обеих областей. В Джизакской области, известной своими плодородными землями и агрологистическими комплексами, пострадали посевы хлопка, винограда и других культур. Хорезмская область, где сельское хозяйство включает более 5000 фермерских хозяйств, также сообщила о повреждении полей и садов. В городах Джизак и Ургенч, административных центрах областей, зафиксированы повреждения автомобилей, теплиц и кровель частных домов. В некоторых районах Хорезмской области град повредил навесы и окна. Также возникли локальные перебои с водоснабжением из-за повреждения инфраструктуры. İşte nem çıkıyor mu de?
Грузовое судно Morning Midas, перевозившее около 3000 автомобилей, включая электромобили и гибриды, охвачено пожаром в северной части Тихого океана, примерно в 350 километрах к югу от острова Адак на Аляске. Пожар на судне Morning Midas, зарегистрированном под флагом Либерии, начался 3 июня во время рейса из китайского Интая в Ласара-Карденас в Мексике. Экипаж из 22 человек сообщил о задымлении на палубе, предположительно связанном с автомобилями на борту, среди которых значительная часть – электромобили с литий-ионными батареями. Эти батареи, подверженные термическому разгону, создают чрезвычайно высокую температуру при возгорании, что усложняет тушение пожара. Экипаж пытался бороться с огнем, но из-за его интенсивности был вынужден покинуть судно на спасательных шлюпках. Все 22 члена экипажа были спасены проходившим поблизости торговым судном. К 11 июня Morning Midas продолжает гореть и дрейфовать на северо-восток со скоростью около 3 км в час. Пожар распространился на несколько палуб, корпус судна получил значительные повреждения. По данным облета, проведенного самолетом береговой охраны, судно дало крен, а огонь не показывает признаков ослабления. Morning Midas, построенный в 2006 году, перевозил 3048 автомобилей, из которых 70 полностью электрические и 861 гибридные. Пожар, вероятно, уже уничтожил значительную часть груза. Судно остается на плаву, но его целостность под угрозой, и существует риск затопления, если пожар не будет взят под контроль. Также на борту находится около 350 тонн метана и 1530 тонн низкосернистого мазута. Хотя последние облеты береговой охраны не зафиксировали явных признаков загрязнения, было замечено масляное пятно, протянувшееся за судном. Эксперты отмечают, что пожары на судах для перевозки автомобилей становятся все более частыми. Morning Midas стал третьим крупным инцидентом на таких судах в 2025 году и 2013 за последнее десятилетие. Это еще раз подчеркивает риски, связанные с транспортировкой электромобилей, чьи батареи могут спровоцировать неконтролируемые пожары. – 10 июня район Иквизи в городе Мтата в Южной Африке оказался во власти мощного наводнения, вызванного проливными дождями. Дожди спровоцировали стремительный подъем воды в низменных районах, в результате чего десятки улиц оказались под водой. Наводнение нанесло значительный ущерб. Гараж Эннон, популярное место для заправки и обслуживания автомобилей, временно прекратил работу из-за затопления. Вода повредила оборудование, владельцы автомобилей столкнулись с убытками из-за поломок транспортных средств. По предварительным данным, пострадали также близлежащие дома и предприятия. Под ударом стихии оказалась и инфраструктура. Дороги в районе Иквизи стали непроходимыми, грязь и обломки затруднили доступ спасательных служб. В некоторых частях города было прервано электроснабжение. Временно приостановил свою работу и аэропорт Мтата, ключевой транспортный узел региона. Местные власти Восточной Капской провинции объявили о начале аварийно-спасательных работ. Муниципалитет Мтата направил команды для очистки улиц и оказания помощи пострадавшим. В школах и общественных зданиях были организованы эвакуационные центры для семей, чьи дома оказались затоплены. Ayun guys.
Agaw ka pa nga, Jessica, pa na naman. Hindi na naman, hindi na naman. Upo po. В понедельник небольшой, но разрушительный торнадо категории ЕФ-1 прошел через город Грейт-Вэлли в округе Катарагус в штате Нью-Йорк, оставив за собой значительные повреждения. Торнадо сформировался во второй половине дня в результате мощных грозовых суперячеек, вызванных столкновением теплого влажного воздуха с холодным фронтом. По данным метеорологов, торнадо характеризовался скоростью ветра от 138 до 177 км в час. Торнадо нанес значительный ущерб жилым и коммерческим объектам. Несколько домов и хозяйственных построек лишились крыш или получили структурные повреждения. Сотни деревьев были вырваны с корнем или сломаны, что привело к завалам на дорогах и нарушению электроснабжения. Пострадали также лесные массивы в окрестностях Грейт-Вэлли. Точный масштаб ущерба пока оценивается. Местные власти и страховые компании уже начали подсчет убытков. «10 июня село Личк в Гегаркуникской области Армении пострадало от града, вызванного резким изменением погодных условий. Град обрушился на село во второй половине дня, сопровождаясь сильным ливнем. По сообщениям местных жителей, размер градин достигал 1-2 см. Согласно данным метеорологических служб, град был вызван активным циклоном, который принес в регион нестабильную погоду с грозами и сильными осадками. Град нанес значительный ущерб посевам, включая зерновые культуры и овощные плантации. По предварительным данным, пострадали также теплицы и фруктовые сады. Горнолыжный курорт Хатем, расположенный в Альпийском национальном парке штата Виктория, пережил мощную снежную бурю. Это событие стало одним из крупнейших снегопадов за последние 3 года. Снежная буря началась в ночь на 7 июня и продолжалась до вечера 9, принеся значительное количество снега на курорт. По данным метеорологических служб, за 48 часов выпало около 70 сантиметров снега. Снегопад сопровождался сильными ветрами и низкими температурами. Дорога к курорту оказалась под толстым слоем снега, что потребовало ее расчистки. Аэропорт Хатема, расположенный всего в 20 минутах езды, временно приостановил рейсы из-за непогоды. Такой сильный снегопад оказался неожиданным, но зато дал мощный старт зимнему сезону на горнолыжном курорте. Hope everyone gets out there tomorrow and enjoys the village. Has a great day. Crikey, we got a bit going on here. 10 июня в 11 часов 5 минут по местному времени самолет Ан-2, принадлежащий авиакомпании Ми-Ан, вылетел из аэродрома «Теплый ключ» для авиамониторинга лесных пожаров в Тампонском лесничестве. На борту находились 3 человека, 2 члена экипажа и летчик, наблюдатель авиалесоохраны. В 12 часов 30 минут сработал аварийный радиомаяк, после чего связь с самолетом была потеряна. По данным региональной службы спасения, самолет отображался на радаре до момента исчезновения, что указывало на возможную поломку оборудования. К месту предполагаемой аварийной посадки, примерно в 30 километрах от села Теплый Ключ, был направлен вертолет Ми-8 авиакомпании «Полярные авиалинии» с 3 спасателями на борту. В 17 часов по местному времени спасатели обнаружили самолет и доставили экипаж в
в поселок Теплый Ключ. Все трое получили легкие травмы, такие как ссадины и ушибы. Утром 11 июня мощный паводок, вызванный сильными дождями, разрушил понтонный мост в городе Фангтяо, в провинции Фудхо, во Вьетнаме. Понтонный мост Фангтяо был временно возведен для замены обрушившегося в сентябре 2024 года автомобильного моста Фонгчао. Метеорологические службы Вьетнама сообщили, что паводок был вызван интенсивными осадками, характерными для муссонного сезона, который в 2025 году оказался особенно активным. Уровень воды в Красной реке за короткое время поднялся до критической отметки, что создало угрозу для таких сооружений, как понтонный мост Фангтяо. Разрушение моста серьезно нарушило транспортное сообщение между районами Тамнонг и Ламтхаа в провинции Фудхо. Он был ключевым маршрутом для местных жителей, фермеров и грузовых перевозок. Его утрата оставила регион временно изолированным. Спасибо за просмотр, и до завтра на нашем канале.